Сегодня снимаем тему, с чего начиналась хилти. А, стоп, так не пидай. Хилти начиналась с пороховой техники. А мы вам расскажем про буры. Пошли. Сегодня не поможешь? Да, пожалуйста. Я уже могу уходить, правильно? все расскажу. Существуют два типа буров хилти. По назначению, по применению, будем так говорить. Есть буры стандартной серии, которые предназначены для неармированного материала, вот. имеют обычную голову и используются там, где наверняка арматуры нет. То есть это может быть бетон, это может быть кирпич. Я думаю, что этого показывают. Вот. Стандартная да. голова выглядит вот так. Ну либо вот так. То есть это тоже считается стандартная голова, та, которая для неармированных материалов. А не стандартного голова, а это то здесь великий Вот. Выглядает вот так, да. Зразу питание, зразумело. Цей боится арматуры, цей не боится. Да. Способ крепления всего победито разный, что однокорый. Да, разный. Вот есть у нас бур, о котором мы говорим, это стандартная серия. Вот есть бур, тот, который у нас противоарматурный. не боится арматуры. Вот мы начали сверлить отверстие. Условно это модель. Начали сверлить отверстие, там арматура. И вот мы этим буром, засверливаемся и попадаем на эту арматуру и дальше, как бы мы ни старались, происходит… Ломаем руки. Ломаем руки, ломаем буру. Взрываем голову. И, и отрываем голову этому буру. А теперь мы рассматриваем вариант, когда у нас используется вот такой бур. Та же самая история. Попадая на арматуру, как бы вы ни пытались, заклинить. Боже, я думаю, для чего эта штучка опять руки тут стоит на столе. Вообще больше уже. Вы да? Все просто. То есть этот бур, он не просто не потеряет голову свою, он эту арматуру прогрызет. Никто не говорит, что это будет как по маслу. Но аккуратно, потихонечку, не спеша, не прилагая дополнительных усилий, вы ее просверлите. Посмотрев вот на этот кусочек, который вот я периодически показываю, кручу просто вот так рукой, да, мы уже можем заметить, сколько там этой арматуры я сожрал. Не, не я, а бур. В ручном режиме. В ручном режиме прокручивая. Просто уже вот періодично, 2-3 обороти делая, тим не менее, вот уже как вже результат бурів. Я можу сказати из практики, що ми буры бури ми не використовуємо. Чого? Бо для алмазного буріння цей бур абсолютно безтолковий. Цей бур ми використовуємо тоді, коли ми, наприклад, нам або не вистачає довжини коронки. от На маленьких діаметрах є певна проблема, як продовжити. Ну вот, Візьмемо навіть оцей да, бур, як його можна подовжити. Подовжувачі всі працюють там, від 30 мм. А цей бур там, 20 чи 22. І Єдиний спосіб, це взяти цей бур в метровому виконанні, наприклад, 800 мм. А коронки. Е, я, я зараз в даному випадку говорю за коронку, корпус коронки з таким діаметром, як правило, 320 мм, максимум 450 мм. І виходить, що далі, якщо потрібно пробурити, наприклад, 600 мм чи 800 мм, то крім як буром, це зробить особливо ніяк. Хіба що замовляти знову по спецзамовленню спеціальну коронку довжиною там, 800 мм. А цей спосіб набагато простіший. Ми проходимо коронкою 450 і далі проходимо таким буром. Серии. Но я думаю, что тут есть нитка, а тут нитки нет. Вот, мать, как раз вот к этому я и хотел сейчас перейти. На буры противоарматурной серии Hilti дает гарантию. Все буры, у которых вот такая голова и которая маркируется буковкой X, это значит бур противоарматурной серии. Так вот, все буры, которые маркируются подобным образом, имеют гарантию. Во-первых, буры калиброванные. То есть, если он 16, то, что указано на нем, да, то отверстие он будет делать именно 16 мм. Не 15,5, не 16,5, а именно 16. Для того, чтобы это контролировать, на хилке наносятся на шнек метки. То есть вот с одной стороны эта метка есть, и такая же метка есть с другой стороны. На самой голове тоже вот есть продольные метки с одной стороны и с другой стороны. Пока эти метки видно, бур дает четко 16 мм отверстия. Если бур сломался и метка при этом видна, мы этот бур заменим. Исключение будет составлять случай, когда вот это место под головой будет синего цвета. То есть это означает одно: человек, попав во что-то, что бур просверлить не в состоянии, Внизу продолжает пытаться это сделать собственным весом. В итоге бур перегревается и никакое крепление здесь уже не удерживает, все это отлетает. Тогда это не гарантия. Все остальное это. Мы меняем. В моей практике вот такие бур экспедиционный пробить 150-200 отверю калиброван. Далее мы можем бурить, а мы можем говорить про то, что диаметр отвара уменьшается ведомо заявленного да. на хвостовику. Диаметр. То есть это уже приводит к тому, что ну как бы основное назначение это что? Это установка анкеров. Да. То есть чтобы анкер обеспечил те цифры по несущей способности, которые мы заявляем, отверстие должно соответствующего диаметра. То есть, если отверстие у нас меньше, это затрудняет установку и, соответственно, возникает дополнительные какие-то Это до тема хим анкерил, а посылание на видео, где мы устанавливали хим анкера, будет сверху на экране. Жень, давай еще проговорим моменты такие, с какой диаметр начинается и кем заканчивается. Плюсовская серия и максовская серия. Плюсовская серия. Ну, вообще, как бы, в программе Хилки есть более 4 мм, но в Украину мы их просто не завозим. Если возникнет необходимость, пожалуйста, ради бога. Так, вот, начиная от 5 мм, с рабочей 50 да? И ты зараз показываешь мультипаки, правильно? Це... Есть мультипаки, да. То есть есть возможность их приобретать как поштучно, так и... О... С мультипаком тут 8 штук, да? Да. Есть и 8. тут цена шаш. Да. В мультипаке бывает 8 штук, 16 и 32. Так, а секундочку. секундочку. Я прошлый раз бачу бур 5,5 мм. Ну вот, их есть у меня. юх А и есть. А они есть. Я даже больше вам скажу. Есть буры 7 мм, например. Есть буры 9 мм. Боже, такого не было раньше. Это не эфир продаж, это 100%, но тем не менее. Это такая узкая специализованная штука. Я тебе могу сказать, куда в основном они используются. Они используются в основном людьми, которые устанавливают китайский анкерат. На нем написано, что он 6 мм, а по факту он не 6. 5,5 мм. Да? любителям китайских технологий просвячивается. Бур 5,5 мм и бур 7 мм. Я такого еще не бачил. По диаметрам, то есть с чего начинается, понятно, заканчивается у 25 а должина должна эко максимально? 1300 это получается 1100 где-то рабочих. Плюсовский. Да. Это как бы в разряды экзотики, а вот рабочие 900 это заказывается, ну, периодически их продают. Плюс от 5 мм до 25 мм. Да. Ну, и длиной до метр десять. Да. СДС Макс. СДС Макс. А у нас такого нема на Не складе. Вот. Надо исполнить исправить. Начинается от 12 диаметра, О, с рабочей 200 и а... заканчиваю 55-м. А у меня есть даже догадка, чего так происходит. Я так понимаю, что ты 70-й стал настолько потужный, что он теперь может крутить да. даже 55 55-й не шнековый Причем здесь, хочу обратить внимание, и голова уже другая. Да? То есть она уже не 4-гранная, а 6-гранная. Круто. Этот тип головы начинается в бурах с 37-го диаметра. Ну, это снова какая-то тема да, 40, 40 плюс. Да. Система для кондиционера. Да. Стандартная да. должна 400 рабочая 800 и 1200. Так, три да. должны. Да. И они же чем Начиная с 32 диаметра можно использовать. По абурам поговорили. По дозотию. Их на самом деле здесь больше. То есть, если в бурах у нас два типа хвостовика, да, SDS Plus SDS Max, то по долоти оно немножко расширено. То же самое SDS Plus, SDS Max. И здесь добавляются еще свои хвостовики, те, которые используются в компании Hilton на отбойных молотках. То есть, это так называемый s хвостовик И Еще один, который здесь не представлен, это отдельно стоящий ага. на ТЕ-3000, который ХЕКС называется. Ну, он нормально отдельно стоящий. Значит, выходит четыре э, типа, так? Да. Оставка. Да. Плюсовский 10 мм, Марсовский 18 СК-22 да. и для ТЕ-3000 28 Да. Вот это я помню, Эти Далоти не надо точить. Угу. Вот категорически не надо. Потому что при изготовлении специальным образом обрабатывается материал. Если вы начинаете его затачивать, там болгаркой или на Мы точине, его да, просто. вы все эти технологии нарушаете. Он, естественно, не будет вот таким острым, как он новый. Да? Но он будет сохранять свою работоспособность полностью на всю свою длину. Я да. так да. разумею, из досвиду, что суть в э, середине металла бирж твердый. Да. А снаружи более медленно. Снаружи бежмяки, и да. выходит так, что эта наружная частина, она зонечная, она лучше стирается, а серединка завышается, и он весь сейчас и заточенный. Вот эта волна туда добавлена, чтобы уменьшить вероятность заклинивания самого инструмента. Если, допустим, на легких сериях, это не суть важно, ее можно, конечно, загнать, да, но вероятность того, что вы ее заклините, она не столь высока, и достать ее все-таки легче, да, чем достать вот подобного плана вещь. Теперь по должинам. Плюсовский. Есть более короткая версия на 180 мм. Это 250. Это считается стандартной самой-самой популярной. В принципе, есть... И это максимально должно. Да. В этой серии, да. И тут, тут есть пика, лоски лопатки. И разные ширины лопатки. Бучарда. Бучарно. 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 Это для отбивных? Так. Это если у вас, у вас дружина дружине нет молоточка для отбивных, вы приходите с ТЕ, например, 500, очень вот. удобная штука, да? Да. вставляете и делаете котлету или отбивную. А универсальный для курочек и для свинок? Э, так, там просто бы, нажимаешь по-разному. Так и для чего же бучарно? Бучарно для того, чтобы, скажем так, когда заливается бетон, придать ему шероховатость, чтобы он был не такой гладкий. Вот это для увеличения адгезии, если, например, идет какое-то покрытие, да. То есть, ну и вот для для таких целей используется буярка. Так, а ну, вот вся штучка А это примерно то же самое назначение, только по-другому. Внутренняя обучала. Шарошики отверстия. Называется она именно так, как ты сказал. Шарошка. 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 Если отверстие делается алмазной коронкой. Стенки получаются гладкие, и мы хотим сэкономить, поставить дешевую mm -hmm. химию, более дешевую химию. Да, мы должны стенки этого отверстия сделать шершавыми. Или шерошить? А вот это? А это трамбовка. Вот. Да, тоже раньше такого не было. Нет. А Здесь вы слегка заблуждаетесь. Было? Оно всегда было, да. А контур заземления не забывайте. Есть такая штучка? Да. Она как раз ставится вот на вот этот штук. Ага, шток универсальный. Да, шток универсальный, он может использоваться как здесь, так и заземление. Причем а, вот эта площадка для трамбовки, это 150 на 150, есть еще 250 на 250. То есть, если у вас нет не машины домашние, вы да. можете а купить эту штуку? 3000. 3000, это, 3000. Например, да. Ну, По максовским. Тут та самая история. Да? Пика плоские, плоские, резные должны пики, резные должны. Да. И лопатки тоже резные ширины и должны. И чем ширше, я так разумею, лопатка, тем она короче. Совершенно верно. Широкие вот они в двух длинах. Более узкие могут быть в трех длинах. 360, 500 и 700. И ну. пики так само. Пики тоже 360, 360, 500 и 700. Да. То же самое с мастерики. Есть 360, 430, 500, І саме головне питання, для чого все-таки ось цей S-хвостовик, відповідь така сама, як і на 3000 просто неможливо передати енергію в джоулях таку на максовський хвостовік. Багато виробників це намагається робити. А от у Деволта, наприклад, є на шестигранний грамне Є у всіх. Зараз же в Сихе? У всех есть. Но это на больших на двухручных? Да. Правильно? Я точно знаю, что у Макиты была хитрость. Было две модели, угу. одна с буковкой Б. Угу. Буковка Б обозначала бошевский хвостовик. Угу. <laughs> хитрость. Так, друзья, ну мы вам все уже рассказали про буры и долоки. Угу. Потребно уже заканчивать это видео и ехать на объект бурить отверстия. Правильно? Да, и, и что-нибудь сломать раздолбить. Не побоюсь этого слова демонтировать. Поехали. Я просто.